Ты слушаешь Радио Мария. Июня, понедельник, и в прямом эфире на Радио Мария главные новости Израиля. Здравствуйте, мы начинаем. Главные новости Израиля. Слушай на Радио Мария. И начинаем с главной темы выпуска. Иран скептически относится к тому, что Израиль будет придерживаться режима прекращения огня и снова угрожает нам жестким ответом. Об этом заявил новый начальник штаба вооруженных сил Ирана, министру обороны Саудовской Аравии принцу Халиду бин Салману. Далее цитирую. «Поскольку у нас есть полные сомнения в соблюдении противником своих обязательств, включая и прекращение огня, мы готовы дать ему решительный ответ, если он повторит свою агрессию». Конец цитаты. По оценкам Ирана, показательным является тот факт, что Израиль совершил нападение в тот момент, когда Иран, цитирую, проявлял сдержанность и вел переговоры с США. Конец цитаты. Тем временем министр обороны Израиля Исраэль Кац поручил Цалю разработать план силовых мер против Ирана. В соцсети X он отметил, что в перечень мер будет включено сохранение превосходства в воздушном пространстве Ирана. Исраэль Кац не исключил новой атаки на Иран. «Я поручил армии обороны Израиля подготовить план силовых мер против Ирана, который включает сохранение превосходства Израиля в воздухе, предотвращение развития ядерного оружия и производство ракет», — говорит Кац. Также, по его словам, было поручено принять ответные меры, цитирую, «за поддержку террористической деятельности против еврейского государства». Конец цитаты. Также президент США Дональд Трамп заявил, что США могут нанести новый удар по Ирану. Как передает репорт со ссылкой на Reuters, глава Белого дома дал утвердительный ответ, отвечая на соответствующий вопрос. По словам Трампа, это может произойти, если Тегеран восстановит свою программу по обогащению урана. Напомню, что Израиль в ночь на 13 июня начал военную операцию против Ирана. Менее чем через сутки Исламская Республика осуществила ответную атаку. США вступили в конфликт спустя 9 дней после его эскалации. В ночь на 22 июня американские ВС атаковали 3 ядерных объекта Ирана. Вечером же 23 июня Тегеран нанес ракетный удар по крупнейшей на Ближнем Востоке американской авиабазе в Катаре. Позже же Трамп заявил, что Израиль и Иран согласились полностью прекратить огонь. Режим прекращения огня начал действовать 24 июня. Тем временем, после авиаударов США и Израиля по ядерным объектам Ирана из поля зрения международных наблюдателей исчезли более 400 килограмм потенциально обогащенного урана. В МАГАТЭ настаивают на срочных инспекциях для выяснения ситуации, цитирую. «Мы не имеем информации о его местонахождении. Наша задача – учесть каждый грамм урана», заявил глава МАГАТЭ Рафаэль Гросси в эфире Fox News. Так же, как и пишет The Guardian, Гросси считает, что Иран может возобновить производство обогащенного урана уже в ближайшие месяцы. По словам главы МАГАТЭ, недавние удары США по 3 иранским объектам нанесли им серьезный, но, цитирую, неполный ущерб. «Честно говоря, нельзя утверждать, что там все исчезло и ничего не осталось», добавил Гросси. Между тем, The Washington Post со ссылкой на 4 информированных лиц, знакомых с засекреченной информацией американской разведки, пишет, что разведка США перехватила коммуникации между высокопоставленными иранскими чиновниками, в которых они обсуждали последствия недавних ударов США по ядерной инфраструктуре Ирана. Чиновники в частном разговоре отмечали, что атаки были менее масштабными, чем они ожидали. Далее к другим событиям. Армия обороны Израиля опубликовала кадры, на которых запечатлены моменты, когда военный патруль подвергся массированному забрасыванию камнями со стороны израильских поселенцев в Иудее и Самарии в ночь с пятницы на субботу. Инцидент произошел в 6 километрах от места, где за 2 часа до этого командир батальона и его солдаты также подверглись нападению со стороны поселенцев.
После того, как на них напали около 20 человек в масках, которые прятались в засаде на холме, командир патруля приказал солдатам развернуться в этом месте, согласно расследованию армии обороны Израиля. Затем военные ненадолго вышли из машины и сделали 3 предупредительных выстрела в воздух, согласно армейскому протоколу, чтобы попытаться остановить бросание камней. Военнослужащие приблизились к подозреваемым в масках, чтобы продолжить процедуру ареста подозреваемых, когда поняли, что это евреи, а не палестинцы, поскольку один из них кричал солдатам на иврите оскорбительные слова. После этого все подозреваемые скрылись с места преступления. Примерно через полчаса 14-летнего израильского мальчика с ранением в плече доставили на ближайший армейский пост, где военные медики и сотрудники Маген-Давид-Адом оказали ему медицинскую помощь. Далее доставили в больницу. По словам военных, поселенцы, которые доставили мальчика на армейский пост, отказались предоставить какие-либо подробности об обстоятельствах его ранения. В армии обороны Израиля прокомментировали, что военные не открывали огонь в кого-либо во время инцидента. Но военные не исключают, что один из предупредительных выстрелов в воздух мог попасть в мальчика, но подчеркивают, что военные действовали в полном соответствии с протоколом. Если человека, который угрожает нашим силам, ранят, это его проблема. Что делает 14-летний мальчик в маске? Бросает камни в армейский патруль, комментирует военный. Напомню, что ранее поселенцы заявили, что на них напали солдаты Цаля, которые и открыли по ним огонь. Следствие по этому инциденту продолжается. Продолжаются и новости Израиля в прямом эфире на радио Нария. Министр иностранных дел Ирана осуждает то, что он называет, цитирую, оскорбительными высказываниями и недостойным поведением президента Соединенных Штатов в отношении верховного лидера Ирана аятоллы Али Хаменеи и народа Ирана. В заявлении, цитируемом Iran International, говорится, что комментарии Трампа оскорбили чувства сотен миллионов мусульман в регионе и во всем мире. Я же напомню, что президент США Дональд Трамп в прошлую пятницу заявил, что Али Хаменеи сделал вопиющее и глупое заявление, когда пригрозил повторить пощечину, которую Тегеран нанес американским силам в регионе, выпустив ракеты по американской базе в Катаре в ответ на бомбардировку его ядерных объектов. «Вы должны говорить правду», — написал Трамп о Хаменеи. «Вас избили до чертиков», — прокомментировал президент США. Посетив объект Шабак на юге Израиля, премьер-министр Биньямин Нетаньяху заявил, что операция Израиля против Ирана открыла много возможностей, включая и, цитирую, «широкие региональные возможности». Прежде всего, нам нужно освободить заложников. Конечно же, нам нужно и придется решить проблему Газы, победить Хамас. Но я верю, что мы выполним обе задачи. Служба безопасности Шабак ежедневно предотвращала в среднем 2 серьезные попытки Ирана провести прямые атаки на территорию Израиля в ходе кампании против ядерной программы Тегерана. Полиция эвакуирует часть жителей на севере нашей страны из-за 2 быстро распространяющихся лесных пожаров в регионе. Один из лесных пожаров, который, по данным пожарных, сейчас находится под контролем, уничтожил уже 4 здания и 1 передвижной дом около Хайфы, в то время как полиция эвакуировала жителей близлежащего района. Командир пожарной службы прибрежного округа прокомментировал на месте происшествия в Хайфе, что для тушения пожаров было задействовано 8 самолетов, а также множество подразделений, прибывших как из прибрежного округа и других округов. Конец цитаты. Добавлю, что пожар еще полностью не потушен. Кадры пожара вы можете увидеть прямо сейчас в видеоверсии наших новостей на YouTube-канале Радио Нария. Подключайтесь прямо сейчас. На радио Нария в прямом эфире продолжаются новости Израиля. Напомню, что на нашем YouTube-канале временно отключены комментарии. Также на нашем YouTube-канале для просмотра и прослушивания наших новостей можно выбрать 2 аудиодорожки – оригинальную на русском языке или же на английском языке. И новое заявление президента США Дональда Трампа, цитирую:
Это ужасно, что они делают в Израиле с Биби Нетаньягу. Он герой войны и премьер-министр, который проделал великолепную работу, сотрудничая с Соединенными Штатами, чтобы достичь большого успеха в устранении опасной ядерной угрозы со стороны Ирана. Что особенно важно, прямо сейчас он ведет переговоры с Хамас по поводу заключения соглашения, которое включает возвращение заложников. Как такое возможно, что премьер-министра Израиля заставляют весь день сидеть в зале суда из-за ничего, из-за сигар, из-за куклы Бакс Банни или что-то еще? Это политическая охота на ведьм, очень похожая на ту охоту на ведьм, которую пришлось пережить мне. Этот судебный фарс помешает переговорам и с Ираном, и с Хамас. Другими словами, это безумие, то, что делают неуправляемые прокуроры с Биби Нетаньягу. Соединенные Штаты Америки ежегодно тратят миллиарды долларов, намного больше, чем на любую другую страну, на защиту и поддержку Израиля. Мы не собираемся это терпеть. Мы недавно одержали великую победу вместе с премьер-министром Биби Нетаньягу у руля. И все это теперь серьезно омрачено. Отпустите Биби, у него большая работа, написал президент Трамп в своей соцсети. Премьер-министр Биньямин Нетаньягу поблагодарил президента США Дональда Трампа после того, как, уже напомню, Трамп во второй раз за несколько дней потребовал от израильских прокуроров прекратить дела о взяточничестве против премьер-министра. Еще раз спасибо, Дональд Трамп, пишет Нетаньягу в соцсети X. Вместе мы сделаем Ближний Восток снова великим, написал Биньямин Нетаньягу. Ну и тем временем окружной суд Иерусалима уже объявил об отмене запланированных на эту неделю показаний премьер-министра Биньямина Нетаньягу в ходе его уголовного процесса. Напомню, что Нетаньягу обратился ранее в суд с просьбой отложить дачу показаний, запланированных на этой неделе, из-за дипломатических и национальных проблем безопасности после того, как в прошлую пятницу были отклонены 2 таких запроса. Этот шаг был предпринят спустя несколько часов после того, как президент США Дональд Трамп настоял на прекращении судебного процесса против Нетаньягу, поскольку он считает, что этот процесс мешает усилиям по прекращению войны в секторе Газа и возвращению заложников домой. Оставайтесь с нами. Уже через несколько секунд мы продолжим главные новости Израиля. Но сейчас важно поддержать радио Нария. Каждый из вас может это сделать. Под этим видео нажмите на палец вверх. Также обязательно подпишитесь на наш YouTube-канал, нажав на кнопку «Подписаться». Я же напомню, что в интернете продолжают действовать мошенники, которые распространяют ложь о нашей стране. Их легко узнать. Мошенники появляются в кадре. Они пенсионного возраста, в галстуках, в наушниках и в очках. Будьте внимательны и не попадитесь на фейковые новости Израиля. Мошенники распространяют ложь об Израиле, используя мнение псевдоэкспертов и информацию, которая создана для ваших просмотров. Фейковые события или события из прошлого под видом актуальных новостей. Уже в ближайшее время канал мошенников будет заблокирован. Также каждый из вас вскоре увидит позорные лица мошенников. Они будут опубликованы во всех израильских СМИ. Не дайте себя обмануть. А мы продолжаем главные новости Израиля. Обвинение в шпионаже в пользу Ирана получил житель Ришон-Ле-Циона. 30-летний Денис Ляхов связался с иранским агентом через приложение для обмена сообщениями Telegram и выполнял по его поручению различные задания в обмен на деньги. Сообщается, что обвиняемый поддерживал связь с иностранным агентом с конца февраля по середину марта и часть этого периода проживал в Латвии, говорится в обвинительном заключении. По данным прокуратуры, во время пребывания в Латвии обвиняемому заплатили 70 шекелей за то, чтобы он написал на листе бумаги нецензурные слова в адрес Биньямина Нетаньягу и снял на видео, как он поджигает бумагу. По возвращению в Израиль Ляхов получил от иранского агента задание снять улицу и жилые дома в Петах-Тикве. За выполнение этого задания агент заплатил ему 254 шекеля. Следствие по этому делу продолжается.
В последние несколько дней мы получаем сообщения от жителей севера Израиля о том, что муниципальные уборные в ужасном состоянии. Как оказалось, причина не в том, что там не убирают, а в том, что появились некие вандалы, которые ломают оборудование. Эту информацию на своей странице подтвердил и муниципалитет города Нария и приложил фотографии. Далее цитирую фрагмент сообщения Ирии Нарии на русском языке. «Нам нужна ваша помощь. Помогите сохранить Нарию от разрушений в общественных зонах. В минувшие выходные в городе произошел ряд неприятных актов вандализма. Поломка и разрушение унитазов в новых общественных туалетах на набережной, повреждения в бассейнах и санузлах на пляже, ущерб общественным территориям, повреждение оборудования на детских и городских площадках, вандализм в общественных бомбоубежищах. И это лишь малая часть. Напоминаем, мы в муниципалитете делаем все возможное, чтобы Нария оставалась чистым, безопасным и приятным городом. Но важно помнить, что ответственность за общественное пространство лежит на всех. Нам нужна ваша поддержка. Если вы стали свидетелями подобных действий, немедленно сообщите в муниципальный колл-центр по номеру 106. Если вы видите, что что-то портят, реагируйте и не проходите мимо. Конец цитаты. Мы же еще раз напоминаем, что если вы увидели акты вандализма, звоните в РИО города Нарии по номеру 106 или же вызывайте полицию. А главное, фиксируйте нарушения на видео, которые мы покажем в наших новостях. Спасибо, что слушали и смотрели нас. Это были главные новости Израиля на радио Нария. Также спасибо и Роману Цыпину, независимому журналисту, который следит за нашим эфиром. Я же напомню, что каждый из вас может поддержать радио Нария. Это можно сделать прямо сейчас. Под этим видео нажмите на палец вверх. Это ваш лайк каналу Радио Нария. Также обязательно подпишитесь на наш YouTube-канал, нажав на кнопку «Подписаться». Еще раз также напомню, что временно комментарии на нашем YouTube-канале не работают. Также не забывайте, что у нас есть две аудиодорожки. Оригинальная на русском языке. Также вы можете слушать наши новости на английском языке. Вам спасибо. Израильская служба новостей Радио Нария желает хорошего дня. Уже завтра, во вторник, 1 июля, в 6 часов утра по Иерусалиму мы снова в прямом эфире. Вы должны знать правду. До встречи.